Она находится в Якутии. За 18 дней она заработала 198 тысяч рублей. В том числе она заработала 2 премии, то есть она просто сжала время на 500 и на 1000 долларов. То есть то, что можно сделать было за 2 месяца, она сделала за 18 дней. Туара Федорова, Якутия, доход за 45 дней составил 12 тысяч долларов, плюс оплаченное путешествие на двоих в Хорватию, на одного в Милан. И количество Алтынай из Казахстана за 60 дней также получила 2 премии на 500 и 1000 долларов и суммарно заработала от компании 143 тысячи рублей. На самом деле количество людей, которые продолжают зарабатывать деньги с компанией Джанез и менять свое будущее, оно продолжает расти. Плюс только в этом месяце, в апреле, компания запустила еще дополнительные премии, и делая вот эту работу, которую я указывала выше, включая людей и помогая им включить людей, которые также инвестируют деньги, есть еще возможность дополнительно к этому заработать 300 долларов, если у вас люди будут включаться с пакетами на 600 долларов, либо дополнительно 650 долларов, если у вас люди будут включаться только с большими пакетами на 75 тысяч. Да, и помимо этого еще компания сделала, знаете, такое премирование гаджетами, и можно собрать еще все подарки, это и шагомер, и внешний аккумулятор, и iPad, и iPhone 7, то есть делая одну и ту же работу, именно поэтому имеет смысл сразу включиться в бизнес, да, как бы, потому что достаточно есть еще времени и заработать с этим и деньги, и подарки. Плюс у компании существует огромное количество путешествий, когда вы можете, проделав определенную работу, да, для себя, вы еще меняете стиль жизни, потому что вы начинаете очень много путешествовать, и плюс в компании существуют события, различные мероприятия, крупные, средние, когда компания помогает вам развивать и строить ваш бизнес, лично присутствуя, она и лично презентуя сама возможности компании. Вот, поэтому на самом деле здесь колоссальные возможности, плюс компания сегодня является официальным спонсором многих спортивных, да, клубов, Галатасарай в Турции, плюс были сегодня, когда Олимпийские игры, компания стала спонсором корейских конькобежцев, да, которые заняли серебро и бронзу. Вот, и компания продолжает расширять, и плюс огромную помощь, есть целая программа по поддержке детей, Джанез Kids, которая помогает также детям, обездоленным сиротам по всему миру. Вот, поэтому вот такой уникальный проект, инструмент, возможности. И понятно, что когда ты все это слушаешь, ты думаешь, ну настолько это все классно, да, и закрадываются какие-то страхи, сомнения, действительно ли это так работает, да, а где взять деньги, да, для того, чтобы стартовать. Именно поэтому у нас сегодня есть специальный гость, и я с удовольствием его сейчас представляю. Человек, который последние 25 лет профессионально занимается только сетевым маркетингом. Вы знаете, у него такая очень интересная история, потому что когда-то он прошел путь от обычного электрика до хозяина собственной компании, собственной сетевой компании, вместе со своим другом и партнером Сержем Желарди, да, то есть они вместе шли, они создавали, вот, но чуть больше года назад, видя, насколько Джанез дает огромные колоссальные возможности для людей по всему миру, они вместе с Сержем приняли решение закрыть свою успешную сетевую компанию, которая делала несколько миллионов евро товарооборота, и войти как дистрибьюторы для того, чтобы дать еще большему количеству людей возможности вместе с Джанез. Вы знаете, в свое время Серж и Рик, они поставили мировой рекорд, когда буквально за 20 месяцев без сотовой связи, без телефона, без интернета, они построили предпринимательскую сеть более чем 500 тысяч предпринимателей. И на сегодняшний
на сегодняшнее время за 25 лет они воспитали уже $150 миллионеров и успешных людей в России и в странах СНГ. И теперь они учат и помогают нам добиться успеха. И когда-то, вы знаете, Рик, он тоже сидел на вашем месте, у него были мечты, и у него были страхи, он также принимал решения, поэтому сейчас озвучьте свои сомнения, свои страхи этому человеку, потому что однажды он выбрал путь следовать за мечтой, и именно поэтому изменилась не только его собственная жизнь, но изменилась жизнь тысяч, десятков тысяч людей, и сегодня он продолжает влиять в жизни уже на сотни тысяч людей. Итак, друзья, будьте открыты, и я с удовольствием, с огромной благодарностью и с уважением приветствую бриллиантовый директор компании, коуч и тренер для огромного количества людей. Итак, встречайте, господин Эрик Клерк. Merci, спасибо, Ирина. Благодарю, Ирина. You can, Angelina, on t'entend bien? Переводчика хорошо вам слышно, Ирина? Ok, super. Bon, ben, je prends le relais. Un grand merci à Irina. Огромное спасибо, Ирина. Ok. Je vais prendre le relais de tout ce flot de paroles et d'informations. J'ai trouvé ça très intéressant. Я беру на себя эстафету, беру на себя этот поток информации, который мне показался очень интересным. Ok. Et je me mets à la place des invités qui ont écouté cette conférence. И я ставлю себя на место приглашенного человека, который прослушал эту конференцию. Ok, il y avait vraiment, on a donné à Irina le challenge de donner le maximum d'informations en 15-20 minutes. C'est ce qu'elle a fait, mais c'est vrai que c'est beaucoup d'informations. On a entendu beaucoup parler d'argent, on a entendu beaucoup parler de challenge, de GPS, de promotion. C'est très intéressant. Мы поставили перед Ириной вызов за 15-20 минут передать максимальное количество информации, и это ей очень хорошо удалось. Она говорила о доходах, о промоушенах, о событиях, о программе GPS. On a beaucoup de gens, il y a une centaine de connexions, et je sais que derrière ces connexions, il y a des villes qui sont connectées, il y a des dizaines de personnes qui sont connectées, y compris beaucoup d'invités qui nous écoutent aujourd'hui. У нас сегодня очень много подключений, сотни городов, за которыми, конечно же, стоят приглашенные. Alors, grâce à cette conférence Zoom, ça nous donne l'occasion, en plus de partager sur Facebook ce qui se passe sur cette conférence Zoom. Эта конференция в системе Zoom позволяет нам транслировать ее также в Facebook, через Facebook. Ok, mais moi, je voudrais donner un complément d'information à tout ça. Je voudrais m'adresser beaucoup plus précisément, beaucoup plus spécialement aux invités, aux gens qui ont découvert pour la première fois le concept, la compagnie de jeunesse. Я хотела бы дополнить эту информацию и обратиться прежде всего к приглашенным, к новым людям, которые только что для себя открывают компанию Jeunesse. Ok, donc, je ne sais pas pourquoi vous êtes là, pourquoi vous écoutez cette conférence ou même ceux qui vont l'écouter plus tard, je ne sais pas, quelle est votre motivation? Я не знаю, почему вы здесь, по какой причине вы слушаете или в дальнейшем будете слушать эту конференцию. Я не знаю пока, какова ваша мотивация. Mais dans l'hypothèse où c'est comme nous, ça a été à un moment donné une recherche de plus de liberté, une recherche de plus de revenus, une envie de voyager plus, une envie d'avoir plus de perspectives dans sa vie. Но, допустим, предположим, что это было так же, как и для нас. Поиск большей свободы в жизни, поиск большего дохода, возможность путешествовать и так далее. Ben, si c'est le cas, eh bien, vous êtes au bon endroit et avec la bonne équipe. Если это так, то вы в правильном месте и вы с правильной командой. Mais avant de parler de l'endroit et de l'équipe, je voudrais vous dire que ça marche. Но даже прежде чем говорить о компании и о команде, я могу вам сказать, что все это действительно работает. Parce que la première question qu'on peut se poser quand on entend une présentation d'un concept comme jeunesse, on a des questions, on a des doutes, on a surtout des questions sur les produits. Est-ce qu'ils sont de bonne qualité?
Когда слышишь презентацию, такую как компании GNS, прежде всего возникают вопросы, сомнения в отношении продукции, действительно ли она настолько хороша. Qu'est-ce que ces produits vont me donner? Что эта продукция даст мне конкретно? Est-ce que ce business, ils parlent d'argent, ils parlent de promotion, est-ce que ça va marcher pour moi? Мне рассказали о доходах, мне рассказали о мероприятиях, о промоушенах. Подойдет ли это для меня? Donc, il y a toujours plein de questions au démarrage. То есть вначале всегда возникает масса вопросов. D'accord? Et moi, je ne vais pas répondre à toutes ces questions aujourd'hui. Сегодня я не буду отвечать на все эти вопросы. Je voudrais juste partager avec vous différentes choses que je ressens. Ça fait déjà des années, ça fait 25 ans que je suis dans ce métier. Я просто хочу поделиться с вами своими ощущениями, которые испытываю на протяжении последних 25 лет, что я занимаюсь этой профессией. Ce métier, il a marché pour moi. Для меня эта профессия сработала. Il a marché pour des milliers et des milliers de gens. И это оказалось актуальным для тысяч и тысяч человек. Il n'y a aucune raison que ça ne marche pas pour toi. И нет никаких причин, почему бы у тебя это не получилось. D'accord? Donc la question que les invités se posent souvent, c'est oui, bien sûr, j'ai entendu dire qu'il y a des gens qui gagnent beaucoup d'argent, j'ai entendu dire que vos produits sont fantastiques. Зачастую приглашенные задаются вопросом: да, я слышал, что другие здесь получают большие доходы, что у вас фантастическая продукция. Et ils ont en face d'eux quelqu'un qui tente de leur dire mais oui, ça marche. И перед приглашенным человек, который пытается ему дать понять, что да, действительно, это работает. C'est souvent quelqu'un avec un grand sourire et puis qui dit mais oui, ça marche. Il y a beaucoup d'argent dans ce business. Il y a beaucoup. On a des résultats incroyables avec ces produits. Это человек, который его пригласил, широкой улыбкой говорит: да, действительно, этот бизнес работает, действительно, эта продукция потрясающая. Ici, tu peux avoir plus de liberté, tu peux gagner plus d'argent, tu as des perspectives incroyables. Действительно, здесь ты можешь добиться большей свободы, иметь более высокий доход, и перспективы у тебя просто невероятные. Ok? Et si cet invité, il a déjà eu une présentation avec une autre compagnie de network marketing, Если этот приглашенный уже был на презентации какой-то другой сетевой компании, eh bien, on a pu lui dire Angelina, ce serait bien que tu mettes ta vidéo parce que c'est pas joli ce qu'on voit sur l'écran avec juste ton nom, d'accord? je vais essayer. Ok. Donc, tout le monde, à chaque fois que je rencontre quelqu'un qui travaille dans une compagnie network marketing, il me dit j'ai les meilleurs produits du monde. Каждый раз, когда я общаюсь с другими сетевиками, конечно, они говорят: в моей компании самая лучшая продукция в мире. Ok. Et c'est bien, c'est normal. И это хорошо, это нормально, так и должно быть. Moi, quand j'ai démarré ma carrière, Когда я начинал свою карьеру, il y a très longtemps en arrière, это было очень еще давно, ok, j'ai eu la chance qu'il n'y a qu'une seule compagnie qui m'a invité. мне тогда повезло в том смысле, что меня пригласила только одна сетевая компания. Et j'ai été séduit par la compagnie, par les produits, par le concept de network marketing. И меня соблазнила и эта компания, и эта концепция, и сетевой маркетинг как таковой. Et j'étais très excité. Я был очень возбужден. Ok? Mais je sais qu'il y a des gens qui n'ont pas beaucoup de succès dans ce business. Я знаю, что есть такие люди, которые успеха в этом бизнесе не добились. Okay? Je sais qu'il y a des gens qui aiment les voyages. Я знаю, что есть люди, которые любят путешествовать. D'accord? Alors nous, qu'est-ce qu'on vous dit? Pourquoi on organise une conférence comme ça? Так почему мы организовали подобную конференцию сегодня? Pourquoi est-ce qu'on essaye de vous changer votre vie? И почему мы стремимся сделать так, чтобы у вас изменилась ваша жизнь? Parce que c'est notre métier. Потому что это наша профессия. C'est ce qu'on aime faire. Это наше дело, это то, чем мы любим заниматься. Et en même temps, ça fait partie de notre métier. Dans notre activité, on doit parler aux gens, leur présenter notre business et les démarrer dans nos équipes. И это часть нашей профессии, в рамках которых мы общаемся с людьми, и мы приводим их в свои команды, приводим их в бизнес. Et nous-mêmes, quand je dis nous, c'est les gens qui vous ont invité. И мы сами, когда я говорю «мы», это те люди, которые вас пригласили. Nous-mêmes, on a envie de vous transmettre du mieux qu'on peut. Et il y a des super pros pour le faire. Et il y a des gens qui n'ont pas beaucoup d'expérience. Mais tout le monde essaye de vous transmettre du mieux qu'on peut
le bienfait de ce business. И мы стремимся, как только можем, насколько хорошо у нас это получается. Кто-то в этом бизнесе уже высокий профессионал, кто-то пока еще только начинает. Так или иначе, мы пытаемся вам передать, насколько хорош этот бизнес. Et on essaye de vous dire, ici, tu peux recevoir le maximum de la vie. И мы пытаемся дать вам понять, что здесь вы можете взять максимум от жизни. Les voyages, Это путешествие. j'ai eu beaucoup, beaucoup de voyages. Мне случалось уже очень много путешествовать. Hier, j'étais au Kazakhstan. И вчера, например, я ездил в Казахстан. Demain, je pars pour l'Argentine. Завтра я собираюсь в Аргентину. C'est mon métier. Это мое дело, это моя профессия. Avant ce métier, j'étais électricien. Раньше, действительно, до этого бизнеса я был электриком. C'est deux métiers totalement différents. Это две абсолютно, но абсолютно разные профессии. Dans le premier métier, je ne trouvais pas ma voie. В моей первой профессии я не нашел свой жизненный путь. Alors, j'ai décidé d'investir mon temps dans quelque chose qui m'excitait plus. Поэтому я решил вложить свое время в то дело, которое вызывало у меня большее возбуждение, которое меня больше радовало. Et la plupart des gens qui vous ont invité sont dans le même cas. И большинство людей, которых вы приглашаете в бизнес, находятся в той же самой ситуации, что и я тогда-то. Et ils sont en train d'essayer de vous dire, ici, il y a quelque chose pour toi. И приглашенным пытаются дать понять, что здесь есть что-то подходящее именно для тебя. Ok? Alors, je vais vous dire deux mots sur jeunesse. Я вам расскажу буквально 2 слова о Jeunesse. Jeunesse, c'est plus qu'une compagnie. Jeunesse – это намного больше, чем просто компания. Jeunesse, c'est un phénomène international actuellement. Jeunesse в настоящее время – это международное явление, международный феномен. On ne peut pas dire ça ne marche pas. И просто нельзя сказать, что это не работает, что это не Vous voyez получится. tous ces gens dans la salle, Вот посмотрите на всех этих людей в этом зале, на этом ils sont en стадионе. train de changer leur vie. Вот у них в этот самый момент меняется жизнь. Ils se forment. Они обучаются. Ils viennent dans des grands événements Они приехали на это крупное, огромное событие et ils écoutent des gens и слушают других людей, qui gagnent beaucoup d'argent, которые зарабатывают большие деньги. qui, il y a 2, 3, 4, 5 ans en arrière, Это те люди, которые еще 2, 3, 4, 5 лет назад, étaient assis comme eux dans des salles comme ça. эти люди, так же, как они, сидели на их месте в зале. Donc, jeunesse, c'est une... Irina vous l'a dit tout à l'heure, c'est la compagnie qui a créé la plus forte croissance dans l'industrie de network marketing. Ирина вам сейчас сказала, что Jeunesse достигла самого быстрого и самого высокого роста за всю историю сетевого маркетинга. Ils ont mis 6 ans pour atteindre $1 milliard, $1 milliard dans l'année. За 6 лет они вышли на товарооборот годовой 6 миллиардов долларов. Ой, извините, в 1 миллиард долларов. Ok, et maintenant la compagnie a 8 ans. Сейчас компании 8 лет. Ce qui est intéressant de voir, c'est que la compagnie, le mois dernier, elle a eu son meilleur mois, le plus gros mois dans toute la vie de cette compagnie. И что интересно наблюдать, то что прошлый месяц для компании оказался самым удачным, самым прибыльным за всю историю. Ça ne s'arrête pas, ça monte, ça monte, ça monte. То есть получается, что рост не прекращается, все идет только по нарастающей. Et vous savez, dans notre monde, il y a des gens qui disent, mais un jour, ça va s'arrêter. Вы знаете, как говорят в нашем мире, что однажды все прекратится, однажды все это остановится. Généralement, ce sont ceux qui ne sont pas dans jeunesse qui disent ça. Обычно это говорят те люди, которые находятся, не работают в Jeunesse, которые находятся за пределами компании. Et nous, on est dans jeunesse, А мы находимся внутри, nous, on veut que ça continue. и мы хотим, чтобы у нас и дальше все так продолжалось. Et la compagnie aussi, elle veut que ça continue. И компания, конечно же, хочет того же самого. Et c'est pour ça que non seulement, non contents de leurs résultats et de l'incroyable chiffre d'affaires qu'ils font, ils innovent, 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 innovent encore. И компания не довольствуется этим фантастическим товарооборотом результатом, а продолжает делать все новые и новые инновации, нововведения. Ok? Et Irina vous a parlé tout à l'heure du GPS. И Ирина как раз вам сейчас рассказала о GPS. Je voudrais vous dire un mot par rapport au GPS en tant que professionnel.
В качестве профессионала тоже хочу вам сказать несколько слов о GPS. Je me nomme professionnel parce que ça fait 25 ans que je suis dans ce métier. J'ai travaillé avec différentes compagnies, j'ai créé un certain succès et Я могу назвать себя профессионалом, потому что 25 лет работаю в этой индустрии, я работал в нескольких компаниях, я добивался значительных результатов. et je peux vous dire aujourd'hui que j'ai passé toutes les étapes dans cette industrie. И могу вам сегодня сказать, что я прошел через все этапы в этой индустрии. De simples distributeurs qui démarrent, comme les milliers de gens que vous voyez dans cette salle, Я начинал простым дистрибьютором, новичком, как сотни тысяч людей, которых вы видели в этом большом зале, на этом стадионе. puis je suis devenu leader et puis top leader, Потом я стал лидером, топ-лидером. et puis j'ai été vice-président de compagnie de network marketing, Потом я стал вице-президентом сетевой компании. jusqu'à propriétaire de compagnie de network Ну и, marketing, наконец, стал владельцем сетевой компании. pour en finale rejoindre en octobre 2016 pour rejoindre Jeunesse. И в итоге, в октябре 2016 года принял решение присоединиться к GNS. Donc, dans ce métier, avec mon partenaire Serge Gilardi, on connaît tout. Il n'y a pas de secret pour nous dans ce métier. Так что в этой индустрии для меня, для моего партнера нет уже никаких секретов. Мы все испытали. Et pourtant, je peux vous dire franchement que je suis très, très, très impressionné par ce qu'on vit dans cette compagnie, par ce qu'on découvre dans cette compagnie et par le dynamisme incroyable que nous vivons, que nous voyons avec cette compagnie. И при всем при том могу вам сказать, что я очень впечатлен всем тем, что мы открываем, всем тем, что мы испытываем в этой компании, и я впечатлен ее динамизмом. Nous avons la conviction que Jeunesse est une compagnie qui va pas s'arrêter là de son histoire, qui va encore aller très loin et qui va monter à 10 milliards. Мы уверены, что компания GNS на этом не остановится, будет двигаться дальше и выйдет на 10 миллиардов. Alors vous allez me dire, bon, c'est super, c'est fantastique, et moi là-dedans, je fais quoi? Вы мне на этом можете сказать, это супер, это все прекрасно, но какое место во всем этом занимаю я? Ok? Eh bien, moi, je vais vous dire une chose. Так вот, что я вам скажу. Plus tard, si vous vérifiez tout ce qu'on vous dit sur Genèse, vous allez constater que c'est vrai. Позднее, когда вы проверите всю эту информацию о GNS, вы поймете, что это действительно все так, что это правда. Ok? Mais il y a beaucoup de compagnies, de bonnes compagnies dans le network marketing. On peut avoir du succès avec d'autres compagnies de network marketing. На рынке много хороших сетевых компаний, в которых тоже можно добиться успеха. Mais quand on a le momentum de son côté, ça aide. Но когда на твоей стороне находится правильный момент времени, это очень помогает. Ça aide. Mais ça va t'aider, ça va vous aider que si vous décidez de changer les choses dans votre vie. Но этот момент времени вам поможет только если вы примете принципиальное решение изменить вашу жизнь полностью. C'est-à-dire, est-ce que si vous écoutez cette conférence, c'est que vous êtes à la recherche d'informations, vous êtes à la recherche de quelque chose de plus dans votre vie? Если вы слушаете эту конференцию, значит, вы уже находитесь в поиске информации, значит, вы уже хотите добиться чего-то другого в жизни. D'accord? Alors, pour ça, il y a des étapes. Для этого нужно пройти этапы. Première étape, deuxième étape, troisième étape, et ça continue. Первый, второй, третий и так далее этап. Et la première étape dans ce business, И первый этап в этом бизнесе, qui est très importante parce que c'est le produit qui fait le chiffre d'affaires. первый этап очень важный, потому что товарооборот делается именно на основе продукции. Okay? Et le produit, ben vous les avez, Irina vous en a parlé très rapidement. Ирина вкратце представила вам линейку продукции. Si vous voulez en savoir plus sur les produits, c'est très simple. Vous allez sur YouTube, vous allez sur Jeunesse TV RU. Если вы хотите об этом узнать больше, все очень просто. Выходите в YouTube или вы выходите в Jeunesse TV. Et vous aurez toute l'information sur chaque produit, le fonctionnement de ce produit, pourquoi utiliser ce produit et quelle est la technologie de ces produits. И там вы получите информацию по каждому продукту, как им пользоваться и что за технология стоит за каждым из этих продуктов. Et donc vous, personnellement, la première étape, c'est de rencontrer, de faire connaissance avec tous ces produits. Так что первый этап для вас – это познакомиться со всей этой продукцией, испытать ее на себе. Parce que les produits sont au cœur de votre business. Потому что продукт стоит в самом сердце вашего бизнеса, в самом центре. Donc, chaque produit, chaque gamme de produits
fait partie d'une industrie qui est à milliards de dollars. Каждый продукт, каждая линейка продукции – это часть индустрии с миллиардным товарооборотом. D'accord? La cosmétique, То есть это косметика, la santé, это продукты здоровья, l'énergie, это продукты, которые дают энергию, la perte de poids. это возможность сбросить лишний вес. Tout ça, c'est des marchés à milliards de dollars. Каждый из этих рынков отдельно обеспечивает миллиарды и миллиарды долларов. Donc, on vous propose, très simplement, on vous propose de prendre une part de ces marchés И вам предлагают просто взять долю, часть этого рынка. avec des produits, Oui. avec des produits qui sont au top de ces industries-là. С продукцией, которая находится которая действительно входит в топ этой индустрии. C'est-à-dire, quand vous allez utiliser ces produits, quand vos clients vont utiliser ces produits, quand vos familles, vos amis vont découvrir ces produits, ils continueront de les utiliser parce que ces produits ont des résultats fantastiques. Когда вы, ваши клиенты, ваша семья, ваши друзья начнете пользоваться этой продукцией, это значит, что вы будете ее заказывать повторно, поскольку результаты будут фантастическими. S'il y en a un ou deux qui ne vous plaisent pas, Если из этих продуктов вам не нравится один или два, c'est pas grave. ничего страшного. Vous allez tomber amoureux d'au moins 4, 5, 6 ou 7 ou 10 produits de toute la gamme jeunesse. Вы точно полюбите хотя бы 4, 5, 10 продуктов из линейки Jeunesse. Donc, à la première étape, Так что первый этап. ce que vous avez besoin de faire, c'est de acquérir le maximum de produits. В первую очередь вы должны приобрести максимум, как можно больше продукции. Et là, les invités, ils disent « Ah, ça y est, j'ai compris pourquoi il essaye de me parler, il essaye de me démarrer dans son business. » И вот тут приглашенный мне говорит: все понятно, почему он хочет меня подписать в бизнес, почему он проводит для меня эту конференцию. Il veut que j'achète beaucoup de produits. Он просто хочет, чтобы я купил побольше продукции. Non. Но нет. Je vais vous expliquer quelque chose. Сейчас я вам кое-что объясню. Et là, je parle plus particulièrement aux invités. И сейчас я прежде всего обращаюсь к приглашенным. Nous, moi, les gens qui vous ont invité, on est du bon côté. Мы, люди, которые вас сюда пригласили, мы находимся на правильной стороне. On consomme ces produits, То есть мы сами употребляем эту продукцию, on partage ce business, мы делимся возможностями этого бизнеса. on va donc rester en bonne santé, améliorer notre santé. Так что у нас наше здоровье, мы будем только улучшать свое здоровье, будем оставаться в хорошей форме. Et chaque jour, étape par étape, on va développer, agrandir notre business. И каждый день, этап за этапом, мы будем расширять свой бизнес. Avec ou sans vous. Вместе с вами или без вас. Nous, on fait les rendez-vous, on n'arrête pas. Мы будем проводить встречи, мы не будем останавливаться. On continue. Мы будем продолжать дальше. Je sais par expérience qu'il n'y a pas d'échec dans ce business. И собственного опыта я знаю, что в этом бизнесе невозможно потерпеть неудачу. Il y a Здесь que нет des места. gens qui réussissent Но да, есть люди, которые добиваются успеха, ou des gens qui arrêtent. и есть люди, которые просто останавливаются. Mais sinon, il n'y a pas d'échec. А неудачи здесь как таковой не может быть. Donc, notre business dans le quotidien, c'est de parler à des gens comme vous et de leur présenter notre business. Наш бизнес на ежедневной основе заключается в том, чтобы проводить встречи, общаться с такими людьми, как вы, и делиться с ними бизнес-возможностями. Notre objectif, Наша цель, mon objectif, моя цель, c'est mon succès это мой успех. à travers le succès que j'amène à différentes personnes. Благодаря успеху, который я даю многим людям, разным людям. Donc, on n'essaye pas de faire en sorte que tu achètes des produits. Так что это не то, что мы специально хотим, чтобы ты купил побольше продукции. Non, on fait en sorte que tu démarres dans ce business pour changer ta qualité de vie. Мы хотим, чтобы ты пришел в этот бизнес, чтобы изменить качество своей жизни. Вот чего мы Si tu хотим. augmentes ta qualité de vie, si tu deviens un peu plus riche, si tu as plus de succès dans ta vie, j'aurai plus de succès dans ma vie.
И если ты улучшишь качество своей жизни, станешь более успешным человеком, более здоровым, значит, и я улучшу качество своей жизни. Si c'est pas avec toi, Но если это будет не с тобой, без тебя, ce sera avec d'autres personnes. значит, это будет с другими людьми. OK? Ce sera avec les suivants. Ну, со следующими, значит, будет. OK? Donc, il n'y a pas de piège. Так что никаких ловушек здесь нет. Ou plutôt, le piège, il est dans le fait que de toute façon, nous, on avance. Et si tu nous rejoins, tu vas avancer avec nous et tu vas changer ta qualité de vie. Ловушка только в том, что так или иначе мы будем продвигаться вперед, и если ты к нам присоединишься, то изменишь качество своей жизни. Mais l'invité qui me dit « ça ne m'intéresse pas », Но если приглашенный мне говорит, это мне не интересно, c'est très rare, hein? кстати, такое бывает очень редко, Parce qu'il y a beaucoup de gens qui veulent être en meilleure santé, il y a beaucoup de gens qui veulent gagner plus d'argent. потому что все-таки многие люди хотят улучшить свое здоровье и хотят больше зарабатывать. Beaucoup de gens qui veulent rester jeunes И многие хотят оставаться молодыми et paraître plus jeunes. или хотя бы казаться молодыми. Tout le monde est comme ça pratiquement. Ну, мы все такие, практически все. Donc, il n'y a pas de piège. Так что ловушки здесь нет. Okay? Mais oui, il faut acheter beaucoup de produits. Но это правда, что нужно купить много продукции поначалу. Surtout, si tu veux être un client, Особенно, если ты хочешь просто быть клиентом, tu as besoin de t'essayer tous les produits. так или иначе тебе нужно попробовать всю продукцию. Et si tu es intéressé par ces produits parce qu'avec ces produits, il y a une opportunité de business, А если продукция тебя интересует, потому что за ней стоит бизнес, бизнес-возможность, alors là, encore plus, tu as besoin d'investir dans ton business. тогда в еще большей степени тебе нужно сделать эти инвестиции в свой бизнес. Très important. Это очень важно. Alors, on va vous proposer l'ambassadeur pack. Мы предложим вам амбассадор пак. Certains vont vous parler du basic pack. Кто-то будет говорить вам о базовом паке, базовом пакете. Certains vont vous vanter tous les avantages de l'ambassadeur pack. Да. Кто-то будет вам представлять все преимущества именно амбассадор пакета. L'ensemble des produits, То есть это будет, тем самым вы получаете всю продукцию сразу. les avantages que ça donne sur les commissions, И все те преимущества, которые вы получаете с комиссионного плана. ok? Mais il y a un phénomène, il y a un avantage qui est très très important, c'est que si la personne qui vous a invité veut vous faire gagner $500 de bonus dans les 30 jours qui viennent, Но самое главное, что если человек, который пригласил вас, он хочет, чтобы в ближайший месяц вы заработали этот дополнительный бонус, eh bien vous allez avoir un mini challenge. ну, нужно поставить себе мини-вызовы. Ok? Et ça, c'est le GPS. Вот это и есть система GPS. Irina l'a expliqué très très bien. Ирина очень хорошо объяснила эту систему, Elle a même expliqué la promotion d'avril. рассказала вам о том, что в апреле начинается промоушен, Mais voilà, tout s'appuie sur une structure et sur un nombre de points. и все это опирается на структуру и на определенное количество баллов. Donc, vous avez besoin de vous démarrer avec l'ambassadeur PAC. Vous avez besoin d'investir dans votre business parce que ça va vous donner la possibilité d'optimiser vos résultats dans les 30 jours qui viennent. Вам нужно прийти в бизнес с амбассадор-пакетом, потому что это даст вам возможность оптимизировать ваш результат в первый месяц, в первые 30 дней. Et ça, c'est grâce au phénomène à la GPS. И все это благодаря этой программе, этому феномену GPS. Alors, faites-vous le expliquer devant une feuille, avec un papier, un crayon, que vous soyez bien clair sur ce que vous avez besoin de faire dans les 30 jours qui viennent. Пусть вам лишний раз объяснят на бумаге, ручкой напишут, что вы должны сделать в ближайшие 30 дней. Ok. Maintenant, je vais pas rentrer dans tous les détails, mais je voudrais vous dire quelque chose par rapport au GPS. Сейчас я не буду погружаться во все детали, но кое-что все-таки хочу сказать о системе GPS. Le GPS, c'est ce qui fait que Jeunesse va monter à 10 milliards. Именно GPS позволит компании Jeunesse выйти на 10 миллиардов. C'est une nouveauté dans l'industrie de network marketing. Это новшество, это принципиальное новшество в индустрии сетевого маркетинга. D'accord? Bon, le nom est génial. Но само по себе название прекрасное, правда ведь? Hein? GPS, tout le monde sait ce que c'est un GPS, c'est pour s'orienter, c'est pour aller dans la bonne direction.
Мы все знаем, что такое GPS. Это программа, которая ориентирует нас в правильном направлении. Ok, et à Jeunesse, c'est le guide du succès personnel. А в Jeunesse это гид к персональному успеху. Donc, c'est une route Так что это просто-напросто путь, дорога, où, sur cette route, vous allez recevoir des bonus, des bonus, des bonus, des bonus. на которой вы будете получать сплошные бонусы. Et pendant un an, vous pouvez gagner 15 000 $ de bonus. И за год, за 12 месяцев вы можете в бонусах получить до $15 000. Ok, alors, je pense que ça intéresse tout le monde d'avoir un bonus supplémentaire en plus des commissions. Я думаю, это всем будет интересно, получать дополнительный бонус к комиссионным, к чекам, которые вы получаете и так. Donc, c'est un élément nouveau dans l'industrie du network marketing. Pourquoi? Это новый элемент в индустрии сетевого маркетинга. И вот почему. Eh bien, parce que depuis que le network marketing existe, Потому что за всю историю сетевого маркетинга, с самого момента основания этой индустрии, okay, dans toutes les compagnies, il y a un plan de commissionnement qui est expliqué, mais il n'y a jamais un menu clair et précis sur ce que les gens ont besoin de faire pendant les 30 premiers jours. во всех компаниях, в любой сетевой компании есть план выплаты комиссионных, но нигде четко не объясняется, конкретно не объясняется, что нужно сделать в первые 30 дней. Et donc, les sponsors qui s'occupent de leur nouvelle première ligne, dans notre jargon, on appelle ça une première ligne. И спонсор, который занимается своей первой линией, так мы называем людей на первой линии в сетевом бизнесе. Tu peux pas allumer ta vidéo. Non, je crois pas, il n'y a pas de bouton. Ah, ok. Attends une seconde, j'ai compris pourquoi. Et en plus, ça va faire trop de changements d'image entre vous et moi. Ok, ça marche. Je continue. Donc, la grande nouveauté, Так вот, большое новшество заключается в следующем. eh bien, c'est que un nouveau, il sait jamais par où aborder les choses. Qu'est-ce qu'il a besoin de faire? Да, новый человек в этом бизнесе, новичок, он всегда теряется, с чего начать, на что обратить внимание. Bien sûr qu'il est motivé pour gagner de l'argent. Да, конечно, он мотивирован, он хочет зарабатывать деньги. Mais souvent, dans les premiers jours, les 2, 3, 4 premières semaines, il ne sait pas par où commencer, par où faire les choses. Но в первые дни, в первые 2, 3, 4 недели он не знает, с чего начать. Eh bien, la grande nouveauté, c'est que là, dès que quelqu'un démarre à Jeunesse, il sait exactement quel est l'objectif, ce qu'il a besoin de faire et qu'est-ce que ça va lui donner. Так вот, принципиальное новшество в Jeunesse заключается в том, что новичок точно знает, что он должен сделать, какие шаги предпринять и что он с этого получит. Et ensuite, on renouvelle ça pour les 30 jours suivants. И потом это продлевается на следующие 30 дней. Et ensuite, on renouvelle ça pour les 30 jours suivants. И дальше эта возможность снова продлевается на последующие 30 дней. Ce qui donne à peu près 5 000 $ de bonus dans les 3 premiers mois. Да, что дает до $6 000 бонуса в первые 3 месяца. Même s'il n'y avait pas de commission du tout, И даже если вы вообще не получали комиссионные, c'est quand même pas mal d'argent. даже если вы получили только этот бонус, это уже немалые деньги. D'accord? Alors, ça crée un phénomène du fait que les nouveaux, ils rentrent dans le challenge et ils suivent cette route. То есть получается, что новичок ставит перед собой вызов и уже идет по этому пути. Et je vais vous dire pourquoi c'est génial. И я вам скажу, почему это гениально. Eh bien, c'est génial parce que on ne démarre qu'une fois dans ce business. Это гениально, потому что в этот бизнес, в эту индустрию мы приходим только один раз. À partir du moment où vous signez votre contrat avec Jeunesse, il y a un décompte qui commence. С того момента, как вы подписываете контракт с Jeunesse, начинается отсчет времени. Okay? Et au fur et à mesure, le temps passe. И время идет. Le temps passe Время проходит. et votre histoire, elle passe. И история ваша тоже идет куда-то. Donc, il y a quelque chose de très paradoxal, c'est que les 3 premiers mois de la vie d'un distributeur, Это некоторый парадокс в том смысле, что первые 3 месяца в жизни дистрибьютора c'est souvent les 3 mois où il perd le plus de temps получается, что именно в эти 3 месяца он тратит больше всего времени, parce qu'il ne sait pas trop comment faire, parce qu'il ne connaît pas encore bien les produits, parce qu'il a encore des doutes sur le business. он теряет время, потому что он не знает, с чего начать, пока еще не очень хорошо знает продукцию, потому что у него есть какие-то сомнения.
parce il a un travail, il n'est pas encore à 100% et il n'a pas encore intégré dans sa vie suffisamment de temps pour développer son business personnel. Потому что у него есть другая работа, потому что он еще сюда не пришел на 100% и не погрузился полностью в этот жизненный проект. Donc, il perd du temps. То есть тем самым он теряет свое время. Okay? Et au bout de 3 mois, il n'a pas vu d'argent. И получается, что проходит 3 месяца, а денег он так и не видел. Et il quitte le business. И он уходит из бизнеса, этот человек. Parce qu'il n'a pas eu une stratégie claire sur ce qu'il a besoin de faire. Потому что у него не было четкой стратегии того, что он должен сделать. Et son sponsor n'a pas eu un moyen, un outil bien clair pour l'aider à suivre un chemin clair. И у его спонсора не было возможности, не было инструмента, который помог бы его новичку встать на какой-то четкий путь. Donc c'est pour ça que le GPS est extraordinaire. Вот почему наше GPS – это нечто экстраординарное. Parce que ça aide à construire son histoire de démarrage. Эта система позволяет новичку выстроить свою историю запуска в этом бизнесе. Donc mes amis, sachez la chose suivante. Так что, друзья мои, знайте следующее. Votre histoire, l'histoire de vos 90 premiers jours, Ваша история первых 90 дней в этом бизнесе, vous n'allez la créer qu'une seule fois. вы можете ее создать только один раз, она пишется только один раз. Et cette histoire, elle va vous servir pendant des années et des années et des années et des années. Но эта история будет вам служить многие и многие годы, Parce que vous allez tout le temps la raconter. потому что вы ее будете рассказывать постоянно. Premier mois, j'ai gagné $600. В первый месяц я заработал $600. Deuxième mois, j'ai gagné $900. Во второй месяц я заработал $900. Troisième mois, j'ai gagné $1,200. Третий месяц заработал $1200. Tout le monde est sensible par un business comme ça. Но это затронет любого человека, такой бизнес. Okay? Кого Dans это mes не 3 premiers mois, j'ai gagné $8,000. Dans mes 3 premiers mois, j'ai gagné $8,000. Значит, за первые 3 месяца я всего заработал $8000. Tu veux savoir comment? Хочешь знать, как я это сделал? Vous comprenez à quel point c'est important? Вы понимаете, насколько важно эти первые месяцы? Donc, je ne veux pas rentrer dans une formation. Так что я сейчас не буду проводить целое обучение по этому поводу. D'accord? Mais c'est surtout pour vous, les invités. Но прежде всего, это касается вас, приглашенные. Ce business marche. Этот бизнес действительно работает. Ces produits marchent. Эта продукция работает. Et ça peut marcher pour vous. И это может сработать для вас. À condition de décider de rentrer à fond dans le bonus GPS. При условии, что вы примете решение полностью стать на этот путь, на путь GPS-бонуса. Qu'importe le résultat final. И даже не важно, какой будет финальный результат. De toute façon, vous allez créer une histoire de croissance. Так или иначе, вы создадите вашу историю роста. D'accord? Donc, Jeunesse, c'est une compagnie qui m'étonne et qui continue de m'étonner. Так что Jeunesse – это компания, которая удивляет меня и не перестает удивлять. Donc, j'espère que cette compagnie va aussi vous étonner et apporter beaucoup, et que vous allez vous apporter vous-même beaucoup de positif dans votre vie. Я надеюсь, что эта компания также будет удивлять вас и даст вам в жизни очень много позитива. Ok? On va pas faire une grande conférence de 3 heures. Je pense qu'1 heure, c'est bien suffisant. Je remercie encore Irina d'avoir vraiment fait une superbe introduction avec une petite présentation. Я не планирую проводить 3-часовую конференцию. Я думаю, 1 часа достаточно. И еще раз благодарю Ирину за это прекрасное начало, за эту презентацию. Ok, et je vous souhaite à tous, un grand bienvenue dans l'univers, dans le monde de Jeunesse, et achetez votre ambassadeur pack, découvrez vos produits et tout de suite commencez à inviter des gens. Faites-leur regarder cette conférence si vous voulez, mais vous avez plein d'outils pour développer votre affaire avec Jeunesse. Я вам всем говорю, добро пожаловать в компанию Jeunesse. Пользуйтесь этой конференцией, покупайте продукцию, и компания предоставляет вам самые разные инструменты для того, чтобы стать на правильный путь. Ok, je vous embrasse tous. Я вас всех крепко обнимаю. Et à bientôt. И до скорой встречи.